Не правда ли симпатичные посуды? Такие кастрюльки, чайники, кружечки с удовольствием купила бы любая хозяйка. Но у всех этих изделий был только один дефект. Их нельзя было увидеть в магазине. И происходило это потому, что ростовскому заводу «Красный металлист», впрочем, как и многим подобным заводам, было выгоднее делать крупные изделия. Ведь план заводам дается в тоннах. Естественно, чем тяжелее изделие, тем легче заводу выполнять план. И завод выполнял план, в основном выпуская вот такие большие баки. Обо всем этом рассказывалось в 86-м номере киножурнала «Фитиль». Прошло несколько лет. И вот мы снова в Ростове на заводе «Красный металлист». Узнаем у директора завода товарища Леснянского, что изменилось на заводе за эти годы. После выступления «Фитиля» Госплан СССР и Госплан РСФСР вот уже третий год планируют отдельно наиболее дефицитные изделия: кружки, кастрюли емкостью до 5,5 литров и чайники. В результате этого выпуск этих изделий на нашем заводе за последние годы резко увеличился. Мелких кастрюль выпускается сейчас вдвое больше, чем раньше. Выпуск кружек увеличился в 5 раз. В 8 с лишним раз увеличился выпуск чайников со свистком. Ну что ж, отлично. Вообще на заводе много приятных перемен. Установлено новое оборудование, расширился ассортимент, а вот эти кастрюльки получили знак качества. Но, к сожалению, этих изделий явно не хватает. И сегодня в этот магазин, честно говоря, посуду завезли по нашей настоятельной просьбе. И досталась она далеко не всем желающим. Да, я была в магазинах, искала эмалированную посуду, но в продаже ее нет. И вообще она редко бывает на прилавках. Хотелось бы знать, от кого это зависит? Это зависит от госплана. Сделав первый шаг, начав планировать заводом мелкую посуду по ассортименту, госплан не сделал второго шага. По-прежнему план заводом по выпуску посуды в целом дается в тоннах. И это дает возможность заводам выпускать подобные баки за счет дефицитной мелкой посуды. Нам всем женщинам, нам бы хотелось, чтобы такая посуда была как можно почаще в магазинах. Товарищи из госплана, прислушайтесь, пожалуйста, к просьбам покупателей.